Видео подготовлено сайтом onlinegdz.net, страница 138, упражнение номер 274. Прочитайте. Дружба крепка не лестью, а правдой и честью. Чтобы рыбку съесть, надо в воду лезть. Всего света не изъездить. Ужуй в пещере раздолье, соколу и в поднебесье тесно. Не гони коня плетью на подъем в гору. Не привыкай к безделью, учись рукоделию. Спешите, вставляя пропущенные буквы. Лестью – разделительный мягкий знак. Честью – разделительный мягкий знак. Съесть – разделительный твердый знак и мягкий знак, обозначающий мягкость предшествующего согласного. Лесть – мягкий знак, обозначающий мягкость предшествующего согласного. Изъездить – из. Разделительный твердый знак – ездить. Мягкий знак, обозначающий мягкость согласного. Поднебесье. Разделительный мягкий знак. Плетью. Разделительный мягкий знак. Подъем. Разделительный твердый знак. Безделью. Разделительный мягкий знак. Рукоделью. Разделительный мягкий знак. Итак, давайте запишем данные пословицы. Дружба крепка не раздельно. Лестью запятая, а правдой и честью. Чтобы рыбку съесть, запятая, надо в воду лезть. Всего света не раздельно из ездить. Ужу и в раздельно пещере раздолье, запятая, соколу и в поднебесье тесно. Нераздельно гони коня плетью на раздельно подъем в гору. Нераздельно привыкай к раздельно безделью, запятая, учись рукоделью. Подчеркните одной чертой мягкий знак, показатель мягкости согласного звука. Лезть. Изъездить. Учись. Двумя разделительный мягкий знак. Лестью. Честью, раздолье, поднебесье, плетью, безделью. Тремя разделительный твердый знак. Съесть. Изъездить, подъем. Если вам понравилось видео, смотрите остальные решения на нашем сайте. Если есть вопросы, предложения или пожелания, подписывайтесь на нашу группу в социальных сетях.